Ми вітання. Повертаємося до ефіру в студії Катерини Некреча, мій гість Іван Плачков. Вітаю вас, пане Іване, і е, представлю ви є членом Європейської ради професіоналів. Вона президентом українського бюро винограду і вона і екс-міністр енергетики України. Так. Але будемо так. говорити про виноробство сьогодні. В наприкінці січня ви написали відкритий лист, звернулися до народних депутатів і кажете про те, що ринок українського виноробства фактично може зникнути. А причина законопроект 1488 він передбачає збільшення оплати за оптову торгівлю алкогольної продукції у щорічному розмірі 2,5 мільйона гривень. Скажіть, поясніть, чому це може вбити галузь? І у вас ми знаємо, що у вас є невелике підприємство виноробне, і Вот на вашем примере поясните, так, чему есть загроза? Знаете, когда мы декларируем о том, что нам необходимо приоритетно развивать <связывая> две отрасли основных, которые потенциальные и могут быстро дать отдачу, это сельское хозяйство и энергетика, когда мы декларируем о том, что мы уберем все препоны, все разрешительные, там ненужные вещи, уменьшим э, какие-то регулирующие э, требования и так далее. Э, мы, к сожалению, э, как бы делаем наоборот, и э, что касается лицензии на оптовую торговлю, это нонсенс. Это у нас украинское ноу-хау для, э, для производителей в том числе вот, и, и вин, этот украинский, это только у нас на Украине его ввели, эту лицензию, у нас сначала стоило 25 тысяч, потом 250 тысяч, потом 500 тысяч и планировалось ввести э, 202,5 миллиона. Вот я вам скажу, как работает э, вот эта плата за лицензию. Вот есть небольшой производитель на Украине, там, в селе или в районном центре, у которого есть там, 50 гектаров виноградников. Он выращивает виноградник, значит, он собрал виноград. Это очень тяжелое такое занятие. Виноградник дает э, урожай на четвертый год, требует большого труда, требует. После этого он сделал вино первичное, как виноматериал, и вот для того, чтобы он разлил этот виноматериал в бутылку, сделал его уже вином товаром и продал. Значит, если он хочет продать в розничную торговлю, например, через кассовый аппарат у себя в магазине, он да. должен себе сделать. Он платит 700 гривен за лицензию на розничную торговлю. Но если этот производитель хочет продать по контракту или по договору хотя бы 15 бутылок вина или 20, он должен заплатить 500 тысяч гривен ежегодно, независимо от объема производства и по предприятиям таким небольшим, вот как наши, как вот наши партнеры, вот получается такой нонсенс. При обороте в 6-7 миллионов в году, оборот это не прибыль, это оборот средств приходится платить налогов миллион триста, в том числе 500 тысяч за лицензию. Представьте себе, какая экономика может быть при обороте 12 миллионов платится 2 миллиона триста. Это, это под 40 процентов, ну половина практически, ну там 30 процентов платится в бюджет. Такого чуда нигде нету. Вот в европейских странах, даже в странах наших соседей, Молдавия, Грузия, в той же России, которая не винодельческая, значит, Венгрия, Болгария, Румыния и так далее, они, не говоря уже о Франции и об Италии, там такого понятия, как плата за лицензию, как такого не существует. Не существует, наоборот, там, там стимулируется, и, например, производство в таком регионе, как Бордо, который меньше, чем юг Одесской области, 3000 производителей вина, которые конкурируют друг с другом, которые конкурируют. И мы знаем, вот вина французские в Италии там 30 тысяч, 300 тысяч. В Испании у, у людей есть 5 гектаров, 3 гектара, 2 гектара. Они производят вино. И мы, когда едем, мы все восхищаемся, говорим, как же так и так. А почему у нас этого нет? а потому что у нас есть 10-15 производителей больших, гигантов, которые покупают этот виноград у маленьких, те, которые выращивают виноград, покупают виноматериал в Молдавии, ну и слава, пусть покупают там в, в, в Румынии, покупают с Испанией баржами, разливают это вино, и вот получается, вот у нас на Украине только вот эти большие, а маленькие они не могут, потому что э, они должны платить 500 тысяч, это это просто не абсолютно неприемлемо. И когда э, был э, внесен закон э, на рассмотрение по 2,5 миллиона, значит, э, естественно, это ну как бы ну, это для меня это был как бы нонсенс, это непонимание, это фантасмагория какая-то. И я я представлял, что это какое-то какое неразумение, какая-то ошибка, какой-то самый, потому что депутаты внесли в закон, который регулирует э, взаимоотношения в области табака, крепких спиртных напитков и так далее, и как бы для, для имея в виду, наверное, по оптовой торговлю э, этими самыми сигаретами, имея в виду оптовую торговлю больших компаний, которые закупают алкоголь за рубежом, а здесь его при, перепродают. И, естественно, мы по всем нюансам законодательства попали, попали в эту категорию. И, в принципе, ну кто там такие маленькие производители, когда вот в масштабах этих великих цифр и так далее, кто на них будет обращать? Иван, нюанс? а вы говорите про то, что много, точнее, не много малых предприятий, а, в Украине есть. А это, такого уровня, как ваш? Потенциал підприятие. колоссальный. Mm -hmm. Если я сейчас скажу, mm -hmm. если Отменится эти 500 тысяч, поверьте мне, ровно в течение трех месяцев. Появится только в Одесской области 40 э, предприятий. По всей Украине, Николаевской, Херсонской еще, наверное, 50. Это только в первый год, в этом году, 2015, которые уже выращивают виноград, уже э, делают виноматериал первичный, они не знают, как его продать сейчас там, этим крупным, они будут производить, и появится украинское вино, появится бренд украинское вино, и как мы знаем, что вино и хлеб ⁇ это лучшее, что сделало человечество за свое существование, и высокая культура потребления вина является обязательным атрибутом цивилизованного государства. И что самое интересное, высокая культура потребления вина является самым эффективным способом борьбы с алкоголизмом. И тогда и э, вот предприятия в сельской местности, особенно в депрессивных регионах, где э, рискованное земледение, это Юкодесская область, там где стих, где дождей не бывает, очень редко низ, низкие осадки, когда э, высокие температуры, только виноградники еще с 19 век, 20 век, тогда мы начнем развивать вот этот депрессивный регион и родится бренд Украинское вино, которого нет. Тем более, что у нас даже есть наши украинские сорта винограда, не автоктонная, а именно украинская. Все, что для этого нужно, это відміна на данный момент, вы говорите, эти 500 тысяч лицензий. Не говорите уже про 2,5 миллиона. Нет, 2,5 миллиона, вы знаете, вот наше обращение, оно как бы вызвало такой нет, резонанс, правильно? Да, и мы провели встречи с депутатами и авторами того законопроекта, и депутатами самопомощь, которая, э, э, фракция, которая нет, выносила нет. Этот, этот закон. Угу. Мы провели консультации. Действительно, я понял, что там имелось в виду совсем другое, это крупных монополистов в основном табак поэтому по той информации, которая на сегодня у меня есть, там этот законопроект отозван, отозван с Верховного Совета, и мы как бы согласовали дальнейшие консультации и приведение в соответствии в соответствии законопроекта, который существует по 500 тысяч для того, чтобы освободить украинских производителей вина, которые производят вино из собственного винограда и винограда, выращенного на Украине. Вот эту формулу мы хотим внести. Я очень рад. Вы знаете, есть вот надежда. Вот всегда я, я уже ну, как бы знаю, в трех правительствах я работал, главой администрации в Одесской области. Вот знаю я, как бы, механизмы власти, где, что, почем, как работать с депутатами, что это за орган Верховный Совет, какой инерционный, как это все, это тяжело. И меня радует, знаете, что вот вселяет такой оптимизм, что да, внесли законопроект, да, он дискриминационный, но очень быстрая реакция депутатов, которые внесли, они не как бы не надували щеки для того, что мы великие, они связались, мы пришли даже в офисе, вот у нас утром проконсультировались, уже вот две консультации, там не было такого, там мы такие великие депутаты, там, мы, мы нашли взаимопонимание, я, ну, по той информации закон отозван, и этот, я думаю, что вот это даже, Быстрая реакция, это решение, это понимание, ну, как бы оно вселяет надежду, что мы и не только вопрос этот решим по, по виноделию, потому что есть целый ряд вот таких моментов сегодня и по энергетике, которые надо, да, надо решать. Я, я надеюсь, что вот, вот все-таки вот, вот будет диалог правильный е, диалог и добры. правильные алгоритмы есть уже в Верховном Совете такая новая генерация поколения депутатов, которые, которые такие конструктивные, которые быстро современные, и э, их деятельность именно направлена на... На, на, развитие экономики Украины, на интересы э, как бы, украинцев. Это, это меня очень радует. Давайте детальнее про э, галузь поговорим в том смысле, сколько людей работает сегодня в Украине. Вы, вы знаете, народ, в, вино, вино, виноградарство и виноделие но если вспомнить историю, на Украине она делали вино еще задолго до того, как его начали делать во Франции. Еще во времена Древней Греции, на юге Украины, это Херсон, Николаев, особенно юг Одесской области. И традиционно в XIX веке, в 19 веке, когда филоксера уничтожила виноградники в Европе, есть такой, такая болезнь филоксера, вредитель, то компенсировались поставки э, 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 с вот украинских земель, с, с, <с юга Одесской области. Это, это были огромное количество виноградников. И даже был создан институт Таирова для научного сопровождения э, э, виноградарства. Вот Когда-то было 200 тысяч гектаров э, виноградников. Сейчас около как бы 80 тысяч гектаров. Это колоссальная, колоссальная как бы индустрия, в которой задействовано огромное количество людей. Я, я вам скажу, ну, ну где-то не меньше миллиона человек на сегодня, которые тем или иным способом связаны вот с этой индустрией вот в этих трех областях, учитывая как бы вот сельская местность и так далее и тому подобное. Ну, работы. Это виноградарство. Это надо виноградник посадить, это надо его обработать, это надо сделать первичное виноделие. Потом надо разлить, надо реализовать и так далее. И я думаю, что развитие виноградарства вино, вот и виноделие, оно даст такой колоссальный экономический как бы импульс, катализатор начала развития такого э, экономики. Я вам скажу пример. В 810 году, в 1810 году, когда Франция воевала, император Наполеон, ему нужны были деньги для армии, для пушек, для всего. И он думал, откуда, откуда придут деньги в бюджет, какая отрасль может больше всего дать денег. И он посчитал, и он понял, что это виноделие для Франции. И он разработал специальный закон, который определил стандартизацию, который определил э, систему отношений, абсолютно льготное э, как бы налогообложение для того, чтобы эта отрасль быстро развилась, ре, э, э, реализовать экспортный потенциал, продавать вино, получать доход. А те, кто получил доход, платят в бюджет налоги и в бюджет, а Наполеон, значит, вооружает армию, платит солдатам, все, и Но решает вопросы. даете украинским карманычам, Ну, можно конечно, а другого выхода взяти. нет, ничего же, не, они, они же мудрее ничего не придумают. Нужно в бюджете, в бюджете надо давать, чтобы работать. А здесь потенциал, вот он. Второе. Вы знаете, меня очень сильно удивляет, я как бы, у меня уже есть историческая память вот, независимой Украины. Я помню систему взаимоотношений еще в Советском Союзе. И все, каждый уже, уже 24 года, значит, новый Верховный Совет на выборах, когда демократические силы идут на выборы, они всегда говорят, о европейских ценностях, европейских стандартах, о европейском подходе, и в том числе по отношению к земле. О том, что нужен рынок земли, потому что без рынка земли ничего не будет, потому что земля распаевана, но люди не могут ее распоряжаться. Она сдана в аренду там, 10 земляным магнатам, и у нас получилось не колхозы большие, там их было тысячу в советское время, а сейчас их 50 на всю Украину, тех же колхозов, где раньше был председатель, а сейчас владелец, который арендовал землю. И о рынке земли у нас есть закон о рынке земли, но каждый раз, каждый год на нем мораторий на продажу земли, и даже сегодня, когда Верховный Совет, все рыночники, все демократы, все очень прогрессивные, все очень проевропейские, вы что-нибудь слышали о рынке земли? Нет. Почему? Как может развиваться сельское хозяйство, когда сегодня виноградник, если его посадить, это многолетнее растение, он начинает плодоносить через 4-5 лет в 20 лет по возрасту набирает силу и так 20 это на 60 70 лет это должен быть виноградник кто будет сажать виноградник когда нет э, собственника земли когда ты его должен взять в аренду люди в аренду сдают не на там на 50 лет уже 49 не сдают, потому что вдруг будет продажи максимум на 10, на 15 государственных земель нету. И все. И у нас, получается, земля должна использоваться только крупными арендаторами, те, которые землевладельцами. И они на этой земле садят рапс подсолнух, пшеницу, рапс, подсолнух, пшеницу. То, что сегодня в Европе ограничено, а у нас не ограничено, и дает быструю прибыль. И земля у нас истощается, и даже структура меняется с Земли. Поэтому следующим вопросом это надо решать вопрос земли. Если Нынешние рыночники-демократы, прогрессивные э, евро, проевропейские э, депутаты и руководители боятся сразу сделать рынок земли. Давайте мы сделаем на первом этапе рынок земли под многолетними, которые были распаеваны и сегодня брошены. В свое время были распаеваны виноградники, были распаеваны сады. Если пахотная земля распаевывалась по 3, по 4, по 5 гектаров и как бы она сдается в аренду, то здесь они распаевались, и у каждого собственника колхозника он получил 10 соток, 15 соток, 8 соток. Кто будет обрабатывать поле в 40 гектаров, которое разделено для, на 100 человек по 10 там соток? Никто. И вот, если вы видите по Украине, все сады брошены и все виноградники. Так давайте как первый этап. Как пилотный проект мы разрешим снимем мораторий на продажу земли брошенной, те, которые под магнолетними, без смены э, назначения. И тогда люди эти 10 соток, они, они продадут, тогда начнет формироваться рынок земли, тогда мы увидим, и не надо бояться, что кто-то богатый... Обманят этих людей, и они за бесценок продадут земли. Не, люди не такие простые и не, и не такие. Вот квартиры мы же приватизировали. Кто обманул и купил за бесценок квартиру? Если она дорогая квартира она дорогая если она недорогая она недорогая сразу рынок определяет цену вот так тоже mm -hmm. это следующий вопрос который необходимо решить вы на встрече с депутатом что до пытания отсюг размеру лицензии говорили про свою пропозицию что до конечно, земельного конечно конечно питания? но это это большой вопрос это пока не очень осторожно к этому mm -hmm. относятся, потому что это знаете вопрос земли это политическо-стратегический вопрос, и он как бы определяется, я не знаю, в коалиционном соглашении, я так понимаю, что этот вопрос сначала он предусматривался, а потом его вывели, потому что в обществе еще нет такой однозначности, вот, понимания, там, типа что, вот вы знаете, очень долго насаживали такой ми ми мифический, такой устойчивый, мнение вот у людей о том, что вот землю продавать нельзя, вот нельзя и все, потому что вот мы, мы привыкли, она должна быть какой-то государственной, но сейчас она же не государственная, мы распоевали, а люди не могут ею распоряжаться, и люди, которых нет наследников, они как бы уходят, а земля, они всю жизнь работали, они ничего не получили за, за свою работу, они ушли, земля перешла к государству. Он говорит, я сейчас хочу, мы старенькие, мы хотим вылечиться, хотим операцию сделать на глаза, хотя бы лекарство купить. Это разрешите, нам она не нужна. Зачем нам за аренду дают эти 30 килограмм пшеницы или, или каких-то... Дайте, мы продадим, мы еще как бы поживем, сделаем, вылечимся, пенсия нам хватает. Дайте право им. Не, мы им право не даем, мы о них заботимся, их через 2-3 года не становится это псевдо, это, это такое ну, неправильное отношение вот селянам. Я сам вырос в селе, я знаю, что, что это вот сейчас я провожу много времени э, в селе, с ними это неправильно, несправедливо по отношению э, к людям. Поэтому э, я думаю, что этот вопрос, как бы, тоже возникнет. Естественно, в вот дальнейших консультациях, и я буду об этом говорить, тем более я поднимал этот вопрос, еще будучи главой администрации в Одесской области. Я, я, я живу много времени в селе, я общаюсь с людьми, я, у меня в селе дом, в родном, там есть соседи, вот у меня соседи были вот рядом с нашим домом, старенькие, они приходили, Иван Васильевич, купите землю, на". я говорю, я не могу по закону, невозможно, ну но, но нам же это, вот их не стало, это земля, а они себе жили, говорит, мы хотим, может они бы пожили бы еще 5-6 лет, мы их лишили этого права, так они говорят, мы же всю жизнь работали в колхозе. А що ми за це получили? Нам не допомогли. От ви отримали землю. Та де ж вона? Як її розпоряджатися? Серйозне питання досить. Ви кажете, що нагально треба вирішувати. Назначається буквально три хвилини. Але хочеться запитати, наскільки популярне в Україні українське вино. Нам ще треба зіздавати бренд українського віно. Тому що ми знаємо грузинське, італійське вино. А от А були кримські війна. У нас потенціал. Я, я просто говорю, что вот есть украинские вина, вина которые, вот они даже есть в Британии, во французских ресторанах винной карты, сухие украинские вина. Вот украинские вина, которые презентовались в парламенте Великобритании. Колоссальный потенциал. Юг Одесской области, Херсон Николаев. Колоссальный потенциал. Но нам надо работать. И даже есть два сорта украинского винограда. Одесский черный и соколиманский, выведенные украинскими селекционерами, которые но это надо делать, я вас уверяю, я просто знаю и но но это надо развивать, надо помогать и вот я знаю, вот министерство э, АПК, которое сегодня вот занимается, там новые люди пришли, достаточно активное намерение, хорошее, надо им помогать. И дай бог, чтобы у них получилось процентов 20 от того, что они декларируют. Я думаю, что это тоже будет польза. И вот мы делаем, э, вот у меня на родине, в селе Криничном, э, 14 февраля я пользуюсь случаем, хочу обратиться к виноградарам, к виноделам, ко всем желающим. Делаем ежегодный традиционный праздник Трифон Зерезан, это Святого Трифона, это балканский праздник, когда начало обрезки лозы, это 14 февраля, на День Святого Валентина. Мы приглашаем виноградарей из Грузии, виноградарей э, с Молдавии, Румынии, Болгарии, Венгрии, наших виноградарей. Это будет так, такая, такая встреча, семинар, где мы, мы депутатов приглашаем, мы будем обговаривать э, вот эту, эту, эту ситуацию будем, будем делиться опытом с нашими коллегами, особенно в Молдавии, за короткий срок. Прогресс неимоверный по, по, по виноделию. Государство помогает им на выставке. Нам столько много предприятий, которые занимаются полным циклом с э, производством вина: 10 тысяч бутылок, 100 тысяч бутылок, 150 тысяч качество великолепное. Вот рядом ничего не надо выдумывать. В той же Болгарии, в той же Венгрии, в той же Румынии. Абсолютно. Простые вещи, идет такое очень. Болгария, вы видели на Украине болгарское вино? Не видели. А потому что оно все продается в Англии. В Англии все болгарское вино. Климат у нас не хуже на юге Одесской области. Поэтому потенциал огромный: надо верить, надо работать, и мы все сделаем. Дякую, бажаю вам всьому, дякую за те, що прийшли, бажаю вам в цьому успіху, тому що я бачу, що ви справді знаєте, горіть. Да, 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 лучшего человечества не придумало. Это, это, знаете, в законодательстві європейських стран віно не є алкогольним напитком. Вино не есть продуктом питания. Вино – это отдельная философия. Нам говорят, как кровь Христова может быть продуктом питания или алкогольным напитком. Это, это, целая философия. И высокая культура вина, я еще раз повторю, является недостаточным, но обязательным атрибутом цивилизованного государства. Дякую вам. Иван Плачков, наш есть президент Украинского бюро винограду и вина в нашей студии. За несколько минут я повертаюся в эфир с новым гостем, с новой темой. Оставайтесь да. с нами.